Заметка называется «Я у мамы дрифтер» на переднем приводе. Пусть это никого не останавливает. Дрифт на переднем приводе — это более чем дрифт. Словом, хватит. Тёненько, ёпта. Не, я не буду называть себя этим словом, я переименую. Я у мамы красовик. Вот где действительно больные люди. Больные до вмятин. Уже и регламентом запретили. Ребята, мол, ну не бейте машины. Один хрен раз в год себе новое кузовня. Каналья, эй!